Всем привет, ребята! Всех витаю на своем канале. У меня сегодня выходной день. Я проснулась, улыбнулась. Ко мне приехал Вова в гости. Мы вынесли мусор. Очень важная информация. Нам сюда, да. Это помнишь, как я тебе видос скидывала у той старенькой женщины? Привет, подписчики! Сходила на мусорку, выбросила мусорку, иду домой. Вот это так и я. А я хочу вам показать, мы сейчас идем мимо рынка, какой у нас есть стихийный рынок даже у нас парус. Очень классный. Какое разнообразие вообще. Летний, летнего ассортимента продукции у нас тут есть. Приятного вам просмотра. Так, вот у нас вот тут уже начинается стихийный рыночек. Что тут продают? Каких-то фруктиков хочется. Вот там уже персики у тебя возьмут. Помнишь, что мы брали? Мне надо огурцы на салат. О, помидоры какие красивые.

15 а есть у вас кинза? Нет, кинзы не нет. Финки а Там нам не ровно. кинза а, треба. А горох А там беленькая А, вот там в начале, да? Шолина, но, да. А, нет, а, не а, в самом начале. А, а, по середке. А, а, по а, вот, вот, вон... а, да, я колись брала у нее. Спасибо. Ага, не дякую, Почем горох? 50 гривен. пакет? Полкило. а, полкило. Ну, не, Вот, такой попробуйте. Можно пробовать? Ну да, вдруг они себе будут. О, с мясом. Можно еще посмотреть. Вам один пакет? Не, оба. Ого. Вот, Ты любишь Ого. А, а, спасибо. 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 Видишь, какие такие хорошие у нас продавцы, да? Давай. Так, цветочки, лилии продают. Кабачки по 20 гривен, да. Вот это домашние, да. Оверки. А почем огурчики? 55 Можно взять полкило. Помидоры такие хорошие. Малосольные. Есть малосольные уже. Малосольные ну, можно самому. 27 малосольные. На закусочку. Не, а мы не в обычных полкило. Хорошо. Можно. Почему помидоры? 110 и 130. Это заурские девочки. Уже помидоры вкусные? Нет, нет. Открой мне, пожалуйста. Нет, они не вкусные. Я тоже люблю хорошие. Вот, ты мне открыл э, большой. Это что, ракета? Угу. Объект? М -м -м, вкусный, кстати. Угу. М -м -м, хороший, хороший. Угу. Хороший, что ты за два пакета. А это лучше, чем семечки. Полкило огурчиков, пожалуйста. Ну, конечно, лучше, чем семечки. Ну да. Мы семечки лично едим куча калорий. Да, хороший. Высипи мне в ручку, пожалуйста. Ага, вот, так вот. А у вас є якийсь великий пакет такий? Нет. Ну, отдельно не продається. Таких нових зима. Бо ми не взяли з собою, бо що складувати. Можемо подарити. Ой, дуже вам дякую. Дякую большое. Спасибо. Такі хороші у нас люди. Дуже вам дякуємо, гарного дня. Дякуємо. І пакетик ся дали бонуси. Угу. Ну, ми візьмемо там. 150 черешні. Що, я кінзички хотіла взяти? А отут кінза. Добрий день. А кінза в яку ціну? 25, А можна по Дай мені 25? Деньги фич зашли разошлись на рынке. <плодисмент> ага, Там у ну, бабушки есть масло плохую, а чего, Маленькие маленькое. Хочешь возьмем? Хочешь? Ну да. Чего-то у мужчины. А почем маленькое масло у вас? Семьдесят. Это со своей семечки, понюхайте, попробуйте масло Дай попробовать Ну что, будем, да? Я не знаю Это со своей семечки, с масло. А А вы только понюхайте Оно сладенькое. Ой, хорошая, класс Давайте Мы что-то молодежь взяли с собой На рынок Ой, класс, салатик. Да? Это твоя пилочка, да. это не приходит. Ну, масло, я угу. тут даю каждый день, так что... Угу. 20, и сейчас вам дам 10. А у вашей соседки, женщины, тоже свое? Я не знаю, Ты у нас знаете, разные да? А, -а, а. у меня... Вы я знаю, что у меня да? со своей семечки. Понятно. Дуже это вам боевая дякую. семечка, это же мне меня а на пай дают. А -а -а. Все. Спасибо вам. Гарного дня. Спасибо. Так, идем дальше. Это только начало. А уже, <сх> а уже, да, 500 гривен <сх> улетело. Базилик? Ну, ты не любишь, да, базилик? Ой, цветочки а такие пьё. красивые, класс. Мне вот эти нравятся а цветочки. Букетик. Мне а его Валилия подарил варь. вчера. У меня уже есть. <сх> Два будет много. Розочки, это все свои. Ой, вот красивые тоже цветочки. Базилик, шазер, такие гарные, класс. О, а тут что делают? А, персик мы еще посмотрим, да? да. Ой, да подожди, нам еще надо вступить товары. Женщина моя. Мы. Полный пакет. Покупки с рынка. Тут у нас такие магазинчики, ребята, тоже вот здесь скрытые, продают. И овощи, и фрукты, и круглый год. О, покажи, я хочу, пожалуйста, платье. Ребята, кто помнит, у меня вот это платье типа было а-ля брата. И тут была внизу оборочка такая, черная. Вот, я ее убрала. Стало вкусно, да? Ничего не вкусно? Оборочка была черная, я ее убрала. Стало лучше, да? Напишите в комментариях. А где мы персики брали? Дальше. Дальше. А, почем клубника. А почем клубника? 220. 220. 220. 220. 220? 140-180 черешня. 220, да. а. Черешня розовые помидоры. По 150 кукуруза. На обзор. Угу. А почем да. а. По кукуруза? По 50 молодая картошка. А моя любимая жіночка. Це моя любимая жіночка, я ее обожаю. ну Она моя любимая. О, по 45 огурчики. Добрий день, а у вас купору нема? Не, я вважаю, я вважаю. Я да. А клубника по А? Почем клубника? Клубничка 200. 200, черешня О, 230. Хорош. А черешня как mm -hmm. Капуста. А что нам еще? А, нам персик все надо. Ничего. Ну, будем ждать. Нет, кукурузу хотим. Будем ждать тогда. Ну, ага, спасибо. Гарного дня. Дякую. Спасибо. Дякую. Это очень хорошая женщина. Ну да, я что-то пока дошла, уже все купила, у меня ничего не купила. Вот тут мы персики, да, брат? А, вот там дальше. поговорить и пойти дальше. Ну да, пожелать друг другу хорошего дня, да. полыбаться. Тут швейная фурнитура, цветы, яйца, обувь. Траву где? Там была травка. Да не знаю, да, надо Асечке купить травку. О, как ты заметил? По 30 гривен. Ну да, можно взять. Она любит. Здравствуйте. А травка это ваша? Да. А можно, пожалуйста, одну? Да, ну, якусь побольше мне. Кошечки. Я даже не знаю, она тут вся одинаковая. Ну да, давайте. Ой. Я Сходи. все сделаю. 30, там где-то 10 было. Кошечка у меня любит, очень травичку цю. Спасибо. Ясочки тоже перепала. Покупки. Покупки. По попки. Ключи А тут все есть. У нас тут все. Аптека, ключи, цветы. Так, вот тут, да, были персики. Ой, она прям вообще не очень. 145 гривен. Черешня по 200. Черешня такая дорогая. кукуруза 45. У вот того мужика там, да, мы проходили, была кукуруза. Да, была. Ну, я не вижу тут этих, бер... этих персиков. Ну да. Ну я не знаю, вот эти вкусные, невкусные. Да. То абрикосы, зайчик. Третий ящик. А. А, а, тут мы внутри есть. Картошка по 30. 40, морковь, 100. Тридцать пять, двадцать... Не, не бачу. А, вон там, видишь? Вон есть персики. Мы у вас где-то месяц назад брали персики. Такие вкусные. До сих пор помним. Ну, это, наверное, уже не такие, как тогда. Ну да. Очень вкусные. Так понравились, вспоминали долго. Взяли персиков. 6 штук. Сейчас, зайчик нам туда. Шесть штук. На сколько получилось? На 170, да? Сколько ты заплатил? 170, по-моему. А ну посмотри, просто интересно. 170 гривен, да. Еще в эту сторону. Вот у нас рыночек вот так вот идет. Видите? Передаю привет девочкам. И не моя одногруппница, а, она тут жила. Да, мы идем за кофе. Вот. Тут Здесь. ого, да, прикольная. О, я обожаю свой район за то, что тут вот такой движ. И Аврора, вот тебе, пожалуйста. И тут купальники, пожалуйста. И яйца, пожалуйста. Я же говорю, разнообразие просто огромнейшее всего. Не надо никуда ехать, не надо на озерку пхаться. Вышел. Тут можно и одеться, и обуться, и накормиться. О, кстати, мне надо защитное стекло поменять. У меня треснул, треснуло. Треснуло. Упало айфон и треснуло защитное стекло. Такое гамно. Чехол с Алиэкспресс, ребята. Ужасно вообще. Я хвалила, хвалила. По итоге он ужасно облучился. Посмотри, как это все выглядит. Видишь? Сейчас покажу вам Алиэкспрессе. Идем за кофейком. Вот тут очень вкусные круассаны, кстати. Рекомендую. Первая пекарня Дай у кого сэр. есть. Очень вкусные. По 30 гривен. Обалдение. Тут аллея цветочков, цветочных магазинов. А это у нас э, тупик всех маршруток. У нас жил массив пару, здесь тупик маршруток, и троллейбус ходит в центр, и маршрутки. Вот укрытия есть, кстати, рядом туалет. Это моя любимая нейроэспрессо. Обожаю его. Беру смотрите, качество с Алиэкспресса. Вот тут особенно, с этой стороны. Да ну, Вова. Еще и... я такая уже вся на нервах. Летит баллистика, написали, красные для области. Сейчас пойдем вот это укрытие там стоять. Там кто спит, кстати. А не видно, а не видно, гляньте. Кто-то отдыхает. Короче, ужасные качества. Вот тут все пооблущивалось, вот видите. Короче, вообще я недовольна. Гамно. Надо в обычном магазине купить чехол. Ну, просто, или, может, я такого взяла плана, что за оно... Доллар. Ну, да, доллар. Ну, что что я хотела? хотела? Не, я хотела, гривень. чтобы год носить, как да, я обычно. Но я покупаю чехол, допустим, за 500 и, так на и ношу 500, его год. Не факт. Факт. Не факт. Все чехлы с Ох, еще воды надо набрать. Ну, что там, твой молочный коктейль. Милкшейк, ловочный бюджет. Я На пью. Пишет красный. Для области баллистика опять. Ой, кошмар. Кошмар. Пишут, что ракета. Пишут, что ракета. Ракета, да? Пишут, да? Написали негайно в укрытиях. теперь не можем все трясти. Слышал, как мы хорошо зашли?

Чисто уже может сбили. Они пишут, прилетели или шоу. У меня же нету поехал. А, ты не подписан? Там мы просто разговариваем на тему того, что выдержит ли вот эта конструкция, если рядом прилетит ракета. Непонятно вот это укрытие, крыча не, вообще, не, насколько да? она. Толстая? Капец, сходили, блин, на рынок. У меня до сих пор руки трясутся. Но сейчас не было еще отбоя, написали, что в... у разе повторных выходов поведомо. Ну, мы тут близко, нам варус, просто надо купить. Метал. Ну, так, просто надо, да. С чайцами, поэтому мы решили пойти. Фу. Была, не была, да. Меня сразу отбросило вот это в тот день, когда рядом вот это прилетело. Это когда было? Два дня назад. У меня такое впечатление, что это был месяц назад. Да, сразу начинаешь вкус жизни чувствовать. Да? Ощущать каждый... Пока видит... отбоя не было, я не чувствую. что я Ну, да. Да тут у нас и так и нема. Нам надо яйца. Ой, господи, сейчас я не могу сообразить. На рынке тоже. Типа 40 там. По 50, да? Надо яйца сырочки с мальчиком. Давай. Фу. Если будет опять такое, мы пойдем в школу в укрытие. Это тоже возле меня, если что. Понял? Так, где сырочки с мальчиком? Нема. Я очень люблю сырочки с мальчиком. А есть только с двумя мальчиками. Сырочек с мальчиком. Так а что один? Нас двое. Там тем более один Ты видел? С... О, уже проанализировал мой холодильник. Сметана нам надо. Нет, 15% я не хочу. Кому надо? Мне не надо. Яйцы. О, по 56. Вот. 56 гривен. такие. Я не буду это набирать, у меня нет времени. Затем, я не буду. Ну бери, хорошо. О, боже, это очень рискованно. И то, и то. Сметана, сырочки, яйца, что-то еще у меня было. Подожди. Ладно. Почем ты говоришь, что эти поштучные яйца по 350? 350. Вот это сейчас херак. Будет весело. Я хочу на это посмотреть. Давай мне для контента сделать. Легко. Не надо. Я шучу. Я шучу. О, набежала очередь уже. Фух. Почем сметана? 50 гривен, по-моему. Все, и бежим домой уже. Фух, такие покупки у нас сегодня, ребята, под обстрелом. Пишут, повторные выходы. 300. Надо mm -hmm. бежать опять в укрытие. Oh, goodness, mm -hmm. стриим, стриим. Mm -hmm. Сейчас мы будем бежать и, наверное, будет <реклама> И смех, и грех. Кошмар. Выходи, ананас. Ой. Домой. Ну какой домой в укрытие? красные пишет. Пошли в школу в укрытие. Там их хоть не воняет. Пошли в школу, разведаем как раз обстановку, что тут, где укрытие. Ну, давай хоть У нас на парусе укрытие вот здесь, в 132-й школе. И в 141-й тоже. Это тоже ну, вот. пошли посмотрим, Может, не Может, тут я укрытия, вот, кстати, написано. И куда? В центральный. Ой... Мы с яйцами. <свознависи> с покупками. Воду не набрали. Ой, что-то пишет, зайчик, сейчас что-то. Ой, no, о господи. Нет. No, Мы пришли закрыто. Ой, и взрывы. Ну и куда идти? No, там Где укрытие? Слышал, бахнуло это не то. но это ужас. Ты умрешь, пока найдешь это укрытие. Я не знаю, где. Ну вот я же сюда никогда не ходила. Пишут опять срочно в укрытие. Но это где-то далеко. Думаешь, туда? Давай я пойду посмотрю. А там открыто? Там шоу уроки. Ага. Вот тут может быть вход. Но это вход. Вот, кстати, вот это новый у нас ЖК построили. ЖК Парус. Очень классный, офигенный. Дорогие тут квартиры, но очень классный Вот тут мы. Вот там может. Господи, где оно? Опять пишут срочно в укрытие. Выход. Ну это ужас какой-то. Не укрытие. Что за бред? Я буду жаловаться. Место для укрытия. Господи, вот оно. Зайчик, иди сюда. 820 осиб. Вот. Ой, там дети, походу, сидят. Ну и что это? Что это за укрытие? Я одиночки очки еще меня узнают. <looking at> <-tanker> <с Warren> О, ну нормально, да? Что, что? fi даже есть? <связь> ну да, нормально, да? <связь> туалет есть, иди в туалет. Медичная сестра тоже есть. Ну у них тут все да я не вижу деток. <связь> я не вижу деток. Дети ну там, <связь> слышно, уже слышно. Что там пишут? Даже на группу не подписан. Ого. Ой, тут так низко, а туалет. Хочу в туалет сходить. Ого. Ой, добрый день, подскажи, будь ласка, туалет. Ага, дякую. А. Боже, как тут низко. Вот это туалет. Ребята, тут так низко. И что, она не закрывается? Вот такой туалет в укрытии. Капец, тут очень низко. Мыл да, даже есть. О, водичка даже есть. Унитаз. Вентиляция. Ой, ребята. Очень низко. Туалет. Очень. Вот, я не могу выровняться. Я не знаю тут, сколько метров. Я вот это все время прошла, вот так упоминаю учись. Ну, будем здесь находиться до отбоя, ребята. Пока не будет отбоя, потому что пишут взрывы, баллистика. Такое укрытие нашли. Ну так. А так все хорошо начиналось. Наши реалии. Где-то куча. Я высокая, вот это уроки. Низко очень. Какое ну, истерическое видео получилось. Я хотела обзор рынка поснимать, вообще изначально показать. Теперь вот, ход сюда, кто с паруса, ребята. Я вам показала. Обзор убежища теперь будет? Фух, да. А что у них фанера? Видно, окна повыбивала, да? А, это ж выбило от прилета позавчерашнего, походу. Позакрывали окна. Отбой еще не было, но написали, типа, пока чисто. Если будут повторные выходы, сообщим. Так что мы йдем дома с нашими покупками. Надіємося, що все буде тихо, добре. І все позаді вже. Спасибо, ребята, що посмотрели це відео. Обязательно поставьте лайк, напишите ваші коментарі. Українці дорогі, тримаємося. Фух, таке стресове утро. А все так добре починалося. Нічого. Ну да. Трошки пока нас. Туда давай выйдем, да. Какие нашей жизни. Да вот, да. Можно вылечить. Да, пока, рыбак.